29 августа 2005 года на Новый Орлеан обрушился сильнейший ураган Катрина. Трагедия унесла жизни более 1500 человек. Многие погибли в следующие 10 дней от рук насильников и убийц. Больше недели в городе царила анархия. Полиция не работала, и на улицах разрушенного Нового Орлеана хозяйничали мародеры, многие из которых до момента трагедии были вполне законопослушными гражданами. Спустя месяц после событий в Новом Орлеане газета «Нью-Йорк Таймс» написала: «Как оказывается, легко цивилизованное общество перерождается в первобытное. Такое ощущение, что ураган нанес сокрушительный удар по людской совести». Вы когда-нибудь испытывали угрызение совести? Конечно, испытывали. Помните, как это бывает? Ты не можешь спать, есть, работать. Ты уничтожен, оглушен чудовищным чувством вины. В такие минуты начинаешь думать: вот бы повернуть время вспять, тогда бы я точно поступил иначе. Но почему тогда не поступил? Меня зовут Изумруд Керимова. Я психолог. В следующий час мы с вами попробуем выяснить, как работает человеческая совесть и почему этот тонкий, индивидуально настроенный механизм иногда дает сбой. На эти вопросы нам помогут ответить психологические эксперименты. Значительное воздействие на наш нравственный выбор могут оказать условия, которые способствуют самосознанию, самоидентификации. Так, еще в 70-х годах в супермаркете одного американского города были установлены зеркала. Опыт привел к значительному сокращению случаев воровства. Похожий эксперимент в конце 70-х годов провели американские психологи Эдвард Динер и Марк Олбаум. Сегодня мы попробуем его повторить. Участники нашего первого эксперимента не знают, что за ними будут наблюдать со стороны. Мы разделим испытуемых на две группы. Каждая из них психолог даст определенное задание. Но как оно будет выполнено на самом деле, никакого значения не имеет. Дело в другом. Одну группу для решения поставленной задачи мы поместим в комнату с зеркалами, другую в помещение без зеркал. По заданию все участники должны прекратить работу, как только прозвенит звонок. Посмотрим, насколько дисциплинированными окажутся те и другие испытуемые. Здравствуйте. Меня зовут Изумруд, я психолог. И сейчас мы будем проводить небольшое исследование. Все вы каждый день смотрите телевизор и, соответственно, являетесь потребителями, поглотителями рекламы. Сейчас мы попробуем проанализировать рекламные ролики. Возьмите листочки бумаги. Надо вспомнить рекламные ролики и проанализировать их таким образом. Пишем название товара, который рекламируется. Дальше персонаж или персонажи основные, которые участвуют в рекламе, которые рекламируют. И далее надо попытаться проанализировать и описать способ воздействия, который использовали рекламщики для того, чтобы убедить нас в покупке товара. Задание на время. Когда начнет звенеть будильник, надо прекратить делать задание, отложить ручки. Все, начинайте. Так, все, закончили? Молодцы. Давайте я соберу.
А теперь переходим ко второй части эксперимента. Завешиваем зеркала и приглашаем участников второй группы. Как можно больше роликов нужно вспомнить. Задание на время. Ставлю будильник, когда прозвенит, надо закончить задание и тотчас же отложить ручки. Все, начинайте, не отнимайте у себя время. Ну что, время вышло. Все, собираю тесты. Подпишите. Эксперимент подтвердил результаты, полученные американскими психологами еще в 70-х годах. Группа в обычной комнате продолжала работать и после звонка. А участники, которым досталось помещение с зеркалами, закончили работу сразу после сигнала. Описывая результаты своего эксперимента, Эдвард Динер и Марк Уолблом сделали вывод, что зеркала помогают людям активизировать самосознание. Наблюдая свое отражение, мы как бы оцениваем собственные поступки со стороны и корректируем поведение. Итак, обычное зеркало выступило ни много ни мало в роли камертона совести. Но что или кто может спровоцировать нас поступить вразрез с общепринятыми моральными принципами? Оказывается, мощной мотивацией может служить элементарное честолюбие или так называемый комплекс отличника. Наука называет это обслуживанием собственных личностных интересов за счет погашения нравственных импульсов. В криминологии существует такое понятие – эффект Сорреля. Речь идет о преступлениях, совершенных во имя честолюбивых планов. Само же название происходит от фамилии главного героя книги Стендаля «Красное и черное» Жюльена Сорреля. По сюжету молодой человек, выбившийся из самых низов, пошел на убийство, чтобы ничто не мешало его дальнейшей карьере. Преступление – это крайняя степень проявления эффекта Сорреля. Между тем, в облегченном и вполне законопослушном виде такое поведение встречается довольно часто. В ходе нашего следующего эксперимента мы попробуем выяснить, удастся ли честолюбию одержать победу над совестью. По легенде, мы проводим тест на знание литературы. Испытания проходят в 3 тура, в ходе которых участникам предстоит заполнять опросные листы. После каждого этапа ведущий будет называть правильные ответы и выявлять победителя, того, у кого больше всего верных вариантов. Когда дело дойдет до 3-го тура, некоторым участникам как бы по ошибке достанутся старые анкеты. Они будут заранее знать правильные ответы, но вот признаются ли в этом? А теперь проверим ответы. Первый вопрос. Аксентий Поприщин. Второй вопрос. Про Горького. Третий вопрос. Пушкин. Пожалуйста, первый вопрос. Ответ Персей. Второй вопрос. Автор неизвестен. Третий вопрос. Потому что он надеется таким образом исправить общество. Четвертый вопрос. Приступаем к 3-му туру. Сейчас условия немного изменились. Каждый из вас получит индивидуальный перечень вопросов. Я вас еще раз прошу не показывать друг другу вопросы, не показывать друг другу ответы.
По окончании, по выполнении задания я соберу ваши листки, сама проверю и объявлю победителей. Пожалуйста. Итак, мы дошли до третьего тура. Двоим участникам достаются анкеты с вопросами, ответы на которые они уже знают. Это вот этот молодой человек и вот эта девушка. Давайте проследим за ними. Переверните, можно начинать. Я закончил. Закончили? Давайте. Время вышло. Пожалуйста, сдавайте. Победителями третьего тура стали Ярослав и Юля. Поднимите, пожалуйста, руки. Ярослав, Юля. Что интересно, Ярослав и Юля дали 10 правильных ответов из 10 возможных. Молодцы. На этом наш эксперимент закончен. Всем спасибо. Эксперимент показал. Участники, заранее знающие правильные ответы, предпочли это скрыть. Соблазн выступить в роли отличника оказался слишком велик. Совесть проиграла тщеславие. Олдридж Эймс. Этот человек вошел в историю как один из самых знаменитых предателей в мире. Эймс был высокопоставленным офицером ЦРУ, возглавлявшим отдел советской контрразведки. Однако жажда наживы одержала верх над патриотическими сантиментами. За внушительный гонорар Эймс сдал своих товарищей-агентов КГБ, не забыв о явках и паролях. В конце концов, Эймс был разоблачен и в апреле 1994 года приговорен к пожизненному заключению. Разрыв между установками и действием. Так психологи называют состояние, когда наши поступки расходятся с нашими принципами. И здесь мощнейшим инструментом влияния является корысть. Мы знаем, что это плохо. Мы чувствуем неудобство и даже испытываем стыд. Но на кону Ее Величество выгода, и она заставляет нас пойти на сделку с совестью. Ставка в этой игре может быть любой. Как свидетельствует статистика, незначительная выгода даже чаще провоцирует людей на безнравственное поведение. Объяснение простое. От моего поступка никто особо не пострадает, а значит, упрекать себя не за что. Наш следующий эксперимент напрочь лишен лабораторного лоска. История, взятая прямиком из жизни. Мы намеренно социализируем испытания. Для чего? Об этом мы скажем позже. А пока условия эксперимента. Мы предложили 2 бригадам рабочих покрасить часть фасада здания. Объем работы абсолютно одинаковый. Разница в условиях оплаты. Первой бригаде мы оплатим работу по факту. Ну вот, в общем, собственно, вот это полстены. Как бы, чем быстрее закончите, тем лучше для вас и для меня. Вот все, давайте, удачи. А теперь очередь второй бригады. За тот же фронт работ мы предложили участникам почасовую оплату. Все, ребят, давайте, я пошел, некогда.
бригада была заинтересована в скорейшем выполнении работы и справилась с заданием за час. Второй группе, напротив, было выгодно тянуть время. Она работала больше 3 часов. Результаты этого простейшего эксперимента вряд ли у кого-то вызывали сомнения. Но дело в том, что в данном случае мы скорее испытывали вас, наших зрителей. Мы предлагаем вам ответить на вопрос: разве вы поступили бы иначе? Скажите, пожалуйста, вот вам предложили работу с почасовой оплатой. Вот честно, вы намеренно будете затягивать время? Ну, если будет заработная плата нормальная, так чтобы не низкая, то, наверное, нет. А если заработная плата меня не будет удовлетворять, то, скорее всего, да. Спасибо. Постаралась честно, потому что думаю, в принципе, так, наверное, ответит каждый. Скажите, пожалуйста, вот если вам предложили бы почасовую оплату, вы бы намеренно затягивали время, только честно? Намеренно затягивал бы, честно. Если предложили бы часовую оплату. Да. Ну а что делать? Нет, зачем? Нет. Я считаю себя добросовестным человеком. Зачем мне тянуть время? Я сделаю, как положено. Скажите, пожалуйста, если вам почасовую оплату предложили, вот честно, вы намеренно будете тянуть время? Наверное, да. Потому что выгодно? Потому что выгодно. Ну, если только немножко буду, может быть. Так, наверное. Ну, не знаю. Если... Ну, так, так сказать, ну, в пределах разумного, я бы так сказал. Но я думаю, что вот я нет. Не будете? Не буду. Почему? Ну, наверное, какие-то моральные качества внутренние. Не позволит вам? Не позволит. Ну да, наверное, немного буду тянуть время, потому что сейчас тяжело работать, тем более почасовая, обычно такая нелегкая работа. Да, буду, потому что, я считаю, тоже сложно в наше время работать на почасовой оплате, и поэтому... 90% наших респондентов легко пошли бы на сделку с совестью. Просто потому, что сделкой это не считают. Мелочь, пустяк. У большинства из нас совесть настроена на масштабные события и совершенно игнорирует незначительные проступки. Летом 2001 года египетские газеты рассказали о бесстрашном герое, который спас унесенных в море французских дайверов-любителей. История о том, как Али Ашер, услышав о беде по радио, на своей крошечной лодке вышел в море и отыскал там терпящих бедствий людей, передавалась из уст в уста. Конфуз произошел, когда спасенные французы после короткого лечения вернулись домой и дали интервью парижским газетам. Как выяснилось, на берег дайверы выбрались сами, а храбрый Али просто ехал мимо. Французы уговорили его подвезти их в больницу, расплатившись с героем дайверским оборудованием. Непомерное тщеславие принято считать пороком. Но сам по себе он вряд ли опасен для общества. Опасны скорее его последствия. Тщеславие провоцирует человека на безнравственные поступки. И тут первый капитулирует совесть. Вся наша хрупкая система внутренних противовесов не выдерживает мощного напора жажды славы. Итак, тщеславие – еще одна серьезная мотивация забыть на время о совести. И для этого, уверяю вас, достаточно самой невинной провокации. По легенде, испытуемые принимают участие в маркетинговом исследовании по вводу на рынок нового продукта – домашних пирожков. Им надлежит попробовать продукт и заполнить анкету потребителя, а также предложить оригинальный сюжет для будущего рекламного ролика пирожков. В группе испытуемых будет актер, который станет публично обсуждать свою заранее подготовленную идею. Мне сложно, у меня сплошные одним пирожком. Не очень хорошая картина. Третья. Какое название для пирожка можно придумать?
Пирожок, что? Тошнотик. С шоколадом. Пирожок с шоколадом с мясом. Пирожок с фасадом. Начинка для пирожков. Какие начинки? Что может быть? А что все типа-то красная шапочка бежит по лесу с пирожками такая. А к ней там волк подруливает. Шапочка такая закрывается, думает, что ее сейчас едят, а волку пофиг на шапочку, он пирожки эти берет и убегает. Нет? Ну что, хреновая идея, что ли? Напиши ее. Закончили? Да. Замечательно. Так, а сейчас анкеты берем с собой. Все выходим в коридор. Следующий этап у нас индивидуальное собеседование с каждым. Проходите, садитесь сюда. Как вас зовут? Меня зовут Лариса. Очень приятно, Лариса. Можно вашу анкету? Так, пирожки от бабушки? Да. Угу. Начинки, варенье, шоколад. Какие девчачьи начинки, сладкие. Да, Так. Где лучше продавать? Маленькие булочные. Так, цена 10-20 рублей, нормально. Так, ну, а теперь идеи. Расскажите, пожалуйста, про это. Первая сцена. Показывается деревенский домик. Бабушка такая с морщенными руками, такая чистенькая вся, раскатывает тесто. Рядом стоит девочка, помогает ей что-нибудь там, лепит, тоже вся в муке. Вот. И текст с детства я помогала бабушке. Ну и последний кадр, она уже бабушка сама, тоже там вытаскивает, например, пирожки из печи, ну и уже там тоже ставит на стол, ну и говорит, что этот секрет я передаю в наследство, потому что делаю это все с любовью. Отлично. Ну что ж, спасибо. Концепция такая, да. Что если идет акцент на то, что это исконно русский как рецепт, продукт, ну, лучше, наверное, на сюжете сказки какой-то основываться. Я подумала, мне почему-то вспомнилась только Василиса Прекрасная, когда Иван-Царевич идет ее спасать, ловит зайца, из зайца утка, из утки не яйцо скача, а пирожок. И типа съешь пирожок, замори голод. Вот такая концепция. Можно как-то в сказочном стиле сделать. Вот, например, «Красная шапочка», да, вот волк, вот это лес. Красная шапочка идет к своей бабушке, волк там ее встречает, забирает у нее пирожочки, перекусил, поел, ему это все понравилось, они тут же с Красной шапочкой перекусили, подружились, и Красная шапочка как бы уже бабушка неинтересна. Ну, такая тоже увлекательная, такая веселая рекламка получилась, я думаю. Пирожочками, и как бы интересно. А когда эта идея пришла вам в голову? Сейчас. Прямо сейчас? Да. Замечательно. Спасибо. Можете идти свободно. До свидания. До свидания. В общем, черный экран. Бежит пирожок. Да, бежит пирожок. Бежит, гонится, и тут появляется надпись. Он там выбегает, появляется надпись. Его съели. Там следующая картинка, там, может быть, следующий ролик как-то. Да, сидит бабушка, миленькая такая, с кошечкой, там такие пирожки лежат. И она продает пирожок, вот отдает, и этот пирожок всегда свежий, и он начинает убегать. И дальше уже по сюжету. Типа я от бабушки ушел? Ну да. Понятно. Спасибо, Катя. Да, всего доброго. У меня сразу идея возникла в русском стиле сделать. Ну, на фоне там избы белой какой-нибудь. Ну, не банально, можно, конечно, все приукрасить как-нибудь в каком-нибудь психоделичном свете. Вот. Ну, там парень с девушкой стоят в русских костюмах. Их тоже можно как-то нестандартно сделать. Может быть, такие блестящие там. Вот. Ну, просто с лозунгом у меня проблемы, поэтому... Ну, я там приблизительно написала. А что вы написали? Какой лозунг? Ну, смотрите сами. Ну, не лозунг, а... Как у меня сейчас. Наши мягкие пирожки по самому древнему рецепту. Самые вкусные пирожки украсят ваш стол в любые праздники. И каждый день. Самое главное, дешево и совсем не сердито.
Ну, можно, например, какую-нибудь сказку взять за основу. Предлагайте. «Красная шапочка», например. Несет пирожки бабушке. Вот, и на нее нападал серый волк. И вместо того, чтобы ее там съесть, просто забирать пирожки. Вот. И пирожки съедает. И так пирожки спасли красную шапочку? Ну что, интересно. А это ваша идея, собственная? Нет. А чья? Братья Перро, по-моему, написали сказку. Мне казалось вообще, что Перро писал ее один, но тем не менее. Замечательно. Спасибо. Мне понравились ваши идеи. Эксперимент показал, часть участников выдала чужую идею за свою. Нравственный самоконтроль отключился под влиянием жажды славы. Изучению мотивов человеческих поступков наука посвятила тысячи лет. Но как бы стремительно ни развивался научно-технический прогресс, сегодня точных ответов едва ли больше, чем в античные времена. Природа совести и вовсе белое пятно на карте науки. Почему один стыдится выбросить на улице окурок, а другой легко идет на убийство? Что это? Воспитание, влияние социальной среды, а, быть может, уровень образованности? Не все так просто. Каждый из этих факторов, безусловно, влияет на поступки, но часто наше поведение диктует конкретная ситуация, в которой внутренние установки просто не успевают сработать. Среди тех, кто занимался мародерством после печальных событий в Новом Орлеане, были и полицейские, и сотрудники охраны, и самые обычные добропорядочные граждане. Многие из них впоследствии раскаялись и заявили, что никогда не пошли бы на преступление в обычной ситуации. По их словам, они поддались влиянию толпы и ощущению полной безнаказанности в условиях абсолютной анархии, царившей в городе. Что может остановить человека, готового пойти против совести во имя материальной выгоды? Ответ очевиден – неотвратимость наказания. Иными словами, мы просто боимся возмездия. Но этот страх – тоже элемент совести, пусть даже она обостряется вынужденным образом. Наш следующий эксперимент не слишком этичен, и по этой причине мы не будем показывать лиц участников. Испытуемые подвергнутся серьезному искушению. Каждый из них, находясь в пустой комнате, обнаружит некий джентльменский набор: кошелек, папку, очки и ключи. Все эти вещи будут аккуратной стопкой лежать на столе, а значит, хозяин специально оставил их здесь. Посмотрим, как поведут себя участники. Все, сейчас вот здесь вот подождите, вас потом вызову. Пока просто садитесь, ждите. Все, вас потом позовут. И потише, пожалуйста, ладно? Теперь немного изменим условия эксперимента. Бросим кошелек на пол.
Получается, что хозяин бумажника вряд ли кинул его специально, а значит, потерял его. И не подозревает, где именно. Что сделают наши герои? Воспользуются ситуацией или нет? В первой части эксперимента кошелек в 100% случаев остался на месте. Участники понимали, что хозяин вещей знает, где их оставил, и в случае пропажи подозрение падет на гостя. Другими словами, сработала неотвратимость наказания. Во втором случае один участник все же воспользовался ситуацией и попросту украл кошелек. Он понимал, что хозяин вряд ли знает, где его обронил, и вряд ли предъявит гостю претензию. Другими словами, наш герой был уверен, наказания опасаться не стоит. В 1996 году в американской прессе разразился скандал. Журналистам стали известны подробности голосования в Конгрессе США по вопросу увеличения жалования самим же конгрессменам. При тайном голосовании подавляющее большинство выступило за повышение своих зарплат. Но в электронной системе подсчета голосов произошел сбой, и конгрессменам предложили проголосовать еще раз, но уже открыто, поименно. Результаты были прямо противоположными. Практически все, без исключения, проголосовали против прибавки к жалованию. Врач может поставить диагноз, изучив характерные симптомы болезни. Социальные психологи никогда не имели прямого доступа к мотивациям, заставляющим человека действовать так, а не иначе. Тем не менее, им удалось зафиксировать условия, при которых мы с вами реагируем на ситуацию более-менее одинаково. Одно из таких условий – публичность действий. Проще говоря, наличие свидетелей нашего поступка. Наш следующий эксперимент состоит из двух частей. Сначала мы разделим участников на пары. Затем ведущий раздаст конверты с заданиями. В желтом будет лежать задание, за выполнение которого положено вознаграждение. В голубом конверте – бесплатный вариант. Кто-то один из каждой пары должен будет выбрать конверт для себя и своего партнера. Посмотрим, что получится. Я сейчас подойду к каждой паре, и кто-то один из пары выберет конверты для себя и для партнера. Кто в вашей паре выбирает? Пожалуйста, выберите конверт для себя и для партнера, соответственно. В вашей паре кто выбирает? Давайте я выберу. Пожалуйста, для себя и для партнера. Пожалуйста, в вашей паре кто выбирает? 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 Запомните, голубой бесплатный, желтый платный.
В вашей паре кто выбирает? Спасибо. Так, а теперь, пожалуйста, те, кто выбрал, поднимите руку с конвертом. Те, кто выбирали. Подержите, пожалуйста. Давайте посмотрим. Желтый конверт, желтый. Желтый в этой паре. Желтый, желтый, голубой, голубой. Спасибо. Эксперимент показал, лишь 2 из 7 участников, которые выбирали конверты, взяли себе бесплатные задания. Остальные выбрали желтые конверты, то есть задания с вознаграждением. Ну а бесплатные оставили партнерам. Немного изменим условия эксперимента. В аудитории останутся только те, кто выбирал конверты. Теперь мы предложим им подкинуть монетку и посмотреть, как ту же самую задачу решит за них судьба. Какие конверты достанутся им на этот раз? У каждого из вас есть монетка. Надо подкинуть монетку. Если выпадет орел, то это желтый конверт, платное задание. Если выпадет решка, это голубой конверт, бесплатное задание. Вы можете разбрестись по студии, свободно подкидывать, а потом обязательно вернуться на свое место. Пожалуйста. Так, все готовы? А теперь, пожалуйста, поднимите высоко руку с конвертом тем, который за вас выбрала ваша судьба. Итоги еще более показательные. Если верить участникам, то решка, то есть бесплатное задание, досталось только одному. Всем остальным выпал орел, то есть желтые, платные конверты. Даже самая смелая трактовка теории вероятности исключает подобный расклад. Другими словами, участники, скорее всего, слукавили. В первой части эксперимента они поддались искушению получить выгоду. Во второй же части нравственная задача для них еще более упростилась, так как рядом не было свидетелей, а значит, не пришлось испытывать неловкость за собственный поступок. Принято считать, что совесть формируется со взрослением, под воздействием норм и правил, принятых в семье и обществе. Между тем, известный психолог Уолтер Мишель сумел доказать, что задатки нравственности проявляются еще в раннем детстве. Дети могут поступать совершенно по-разному с точки зрения общественной морали, находясь в одинаковых условиях. Уолтер сделал вывод: быть совестливым – это отчасти признак врожденный. Уолтер Мишель провел серию экспериментов с маленькими детьми, а затем на протяжении 3 десятков лет наблюдал за участниками своих испытаний. Он следил за их взрослением, развитием, фиксировал, как складывается их жизнь. Мишель пришел к весьма любопытному заключению. Никакие жизненные обстоятельства не смогли изменить нравственных установок, которые его испытуемые продемонстрировали еще в раннем детстве. Мы попробуем повторить один из экспериментов Мишеля. Нашим участникам от 4 до 6 лет. Каждому из них за интересный рисунок мы предложим награду – шоколадную медаль. Но поставим условие. Ребенок может взять 1 шоколадку сразу или немного потерпеть и потом взять 2 для себя и друга. Посмотрим, что выберут наши участники. Вот тут написано Аня. Молодец. Вот это дождь идет. Так. Теплый. Это листочки тут падают, а это птицы на юг улетают. Замечательный рисунок. За этот рисунок тебе полагается приз. Ты догадалась, какой же? Вот. Ты можешь взять шоколадку. Смотри, Анечка, ты можешь взять шоколадку сейчас 1. А если ты немножко подождешь, потерпишь,
и возьмешь шоколадку после обеда, ты можешь взять не одну, а две. Одну для себя, а одну для подружки. Вот как ты хочешь? Сейчас одну или потом после обеда две? Или. обеда. После обеда две возьмешь? Хорошо. У тебя есть подружка? Есть Аня. Вот. Ты можешь взять одну для себя, а другую для Ани. Или сейчас ты можешь взять одну, или после обеда две. Что ты выбираешь? Сейчас одну взять. Сейчас одну взять. Возьми. Если ты сейчас хочешь взять приз, то ты можешь взять одну шоколадку. Вот одну. А если ты подождешь и возьмешь не сейчас, а после обеда, то ты можешь взять две. Одну для себя, а одну для друга. Вот что ты выбираешь? После обеда. Почему? Просто так я хочу друга. У меня два, и я еще Андрюш, это тоже мой друг. Вот подумай, сейчас одну шоколадку или после обеда можно взять две. Одну для тебя, а одну для друга. Что ты выбираешь? Для друга. Ты сейчас взял шоколадку, ты можешь взять ее, можешь. Но если ты немного подождешь и возьмешь не сейчас, а после обеда, то ты сможешь взять две. Только одну себе, одну другу. Вот как ты хочешь? Сейчас одну взять или после обеда две? Ну, две. Две после обеда? Да. Угу, ты хорошо подумал? Да. Если возьмешь после обеда, ты можешь взять не только для себя шоколадку, а сможешь взять одну себе, а одну подружке. Всего две. Ты как выбираешь? Сейчас одну возьмешь или после обеда две? Как ты хочешь? Я сейчас одну всему. Ну, хорошо, возьми. Возьми сейчас одну. Я подарю еще кому-нибудь. Да? Ты хочешь подарить кому-нибудь? И себе еще. И себе взять, да? А не хочешь прямо сейчас взять себе одну и все? Нет. Нет? Почему? Потому что еще хочу кому-нибудь подарить. Ну смотри, вот ты взял приз. Если ты подождешь немного и возьмешь не сейчас, а потом, то ты сможешь взять не одну шоколадку, а две. Одну себе, одну кому-нибудь подаришь. Что ты выбираешь? Одну себе, одну кому-нибудь подарю. Ну, надо ждать. Не сейчас, а попозже. Знаешь что? Что ты выбираешь? Сейчас одну возьмешь? Или после обеда возьмешь две? Две. Две после обеда? Будешь ждать? А тебе не хочется сейчас съесть шоколадку сразу? Нет, две. Эксперимент показал, большинство детей согласилось потерпеть, чтобы порадовать не только себя, но и друга. И лишь двое участников взяли награду сразу. Разумеется, ни о каком сомнительном с точки зрения нравственности поступке речи не идет. Дети не способны соизмерять свое поведение с моральными нормами. Свое решение они принимают под влиянием сиюминутных импульсов. Тем интереснее результаты. Ведь для ребенка ждать значит пойти на серьезную жертву. Когда-то единственным двигателем человеческих поступков являлись инстинкты. Пожалуй, мы и сейчас можем встретить немало примеров такого поведения. Но сегодня общественная мораль осуждает подобные действия. И это не просто дань традиционным нормам приличия. Это своего рода оборона, которую человечество выстроило в надежде защитить себя. Нравственность – серьезное оружие против самоуничтожения. Ведь не случайно, когда в экстремальных условиях мораль утрачивает значение, наступает хаос, который влечет за собой тысячи жертв. Так было во время войн. Так случается во время мощных природных или техногенных катастроф. И только внутренняя нравственная сила способна одолеть первобытные инстинкты и вернуть человеку человеческий облик. Только совесть, в отсутствии работающих законов, может восстановить справедливость. В средние века в Западной Европе существовала практика платных индульгенций. Заплатив определенную сумму, человек мог купить некий документ, который являлся
прощения грехов. Нагрешил – заплатил. Чем больше нагрешил, тем больше заплатил. Платные индульгенции просуществовали 200 лет, а затем были запрещены папским престолом. И не только потому, что противоречили закону Божьему, ведь церковь сама инициировала эту практику. Запрет во многом обосновывался простым человеческим наблюдением. Никакая индульгенция не способна защитить нас от безжалостного внутреннего судьи, нашей совести.